Холодно, ребят. Свитер, короче, все это одеваем. Потому что небо ясное, парникового эффекта нету, как при дождике. Поэтому одеваем. Совсем темно. И вот такая красотища сверху. Но мы с вами знаем, где этот самое лучшее. Это вот это. И вот заготовки. Вот эта штучка, вот эти штучки. Как бы сушинки на будущее. Их заваливать. Идем Ивана напугаем. Ну, я не знаю, подсветку включать. Но тут уже так сумрачно. Короче, вот так. Ну, нифига не видно. Давайте подсветку включим. Ну, с подсветкой как. Ну, хоть что-то видно. Ну, короче, кадры не получается. Но кадры такие не получается нифига. Подсветку выключать надо. Кто здесь? Кто здесь? Кто здесь? Ходил, мол. А медведь здесь есть? Чаю набрал. Опа! Шикарный. Вот так смотрится со стола на кресло-качалке, на которой я сижу. Вот сушинки, вот они. Вот эти сушинки. Тут сушинки. И тут, видите, вот эти две тоже сухие. Вот так вот смотрится. Начинается новый день, и машины туда-сюда. Если солнцу вставать не лень, остальное все ерунда. Я не люблю, когда мне лгут, и от правды я тоже устал. Вот, вообще совершенно. Так, убив. Ему это нравится. Качалка. Издана одна, да и то не та. В океане вина растворяется луна. Я не схожу с ума, мне нравится она. Я не схожу с ума, мне нравится тайга. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай. Я не схожу с ума, мне нравится тайга. Видите, текстура, бог сделай. Смотрите, какая. Просто красивейшая текстура. Большую кресло-качалку сделать. Из таких вот маленьких. Она маленькая, а на большой вообще будешь сидеть качаться. Да, давай. Тяжеленная вообще, ребята. И кран, наверное, держит. Да, конечно. Путей мы не ищем. Раскололи. Ну, то он маленький качался, теперь у меня такая постель около костра. Вот так. Можно посмотреть сбоку, как она выглядит. Вот такая постель. Вот. И как я на ней лежу. Из дровишек. Только из этих можно таежные печки делать. А можно вообще, ребята, вообще круто. Это просто лайф. Костерчик. Покачивается, все как бы регулируется само собой. Автоматически. Ванна вот такая вот кровать. А у меня и таежные плитки, если хочешь, сделал, короче. Ну, сейчас посмотрим с вами. И, короче, и они сами подстраиваются под себя. То есть они все на движение. Давайте посмотрим сейчас, как это выполнено. Вот, смотрите. То есть они сами подстраиваются под себя. Те же заготовки дров. Ну вот. Те же таежные печки можно из них быстро делать. Удобно, практично. Вообще вещь. И у Ивана посмотрим. Городские. И таежные. Как вы видите, это расколки дров, как бы вот такие они. Вот сейчас большую раскололи. И эти маленькие. И они подстраиваются. То есть вы легли, ортопедический матрас у вас получается. Вот такой ортопедический матрас. И можете, если сели, то у вас тоже под вашу попку все подстраивается. Автоматически, видите? Она все на шарнирах. Ну, такая таежная кухня. Вообще уже, ребята, практически ничего не видно. Сейчас пойдем посмотрим, сколько времени. Подсветку. О, ребята, уже время, короче.
Время, короче, ну, уже спать время. Ну, сами видите, сколько времени. А мы еще это... Через 3 часа расцветет, через 2,5 часа. Нам уже надо идти. А я такой смешной, небритый, пьяный. В глазах рекламы. Это уже, как бы, видите, и не спали ничего. Блин, когда, говорит, птичкам задаю вопрос, когда вы спите? Ну, это же неправильно. Давайте посмотрим по часам, сколько времени. В 2 часа уже, видите, в 2 часа начинает уже все расцветать. Блин, а мы все у коса сидим. И спрашивают, когда мы завтра будем рыбачить. Вон навязывается луна, но там как бы оттенок ее, и пока еще не видно. Вот. Сам попробовали корень, подсушили черемицы. Вот так он выглядит, корень черемицы. То есть все предки наши пользовались вместо курева чиханием. Они для развлечения нюхали этот корень. Вот Иван понюхал, у него пропал голос. Можно Я не добавить? знаю. Ну, Я не верил в это. ну давай, сейчас он понюхает. Тут такую крапулечку брат Вот такую. сказал. Ага, Вот так вот отстегнул, ага. нюхнул, Голос пропал. и голос пропал. Но, Аккуратно с этим растением, аккуратно. но чемевица. Но она ядовитая, запомните. Внутренняя. Если будете принимать внутрь, то она ядовитая. Потом еще какие выводы сделали. То есть, видите, пространственные вот эти колечки. Это по длине сколько прирастает. Этот слой дерева в данном этом. Вот такие квадраты образуются. Вот квадрат, видите? Вот этот квадрат. Вот он образуется именно за 1 год. Если мы смотрим на дерево, то по годичным кольцам, да, прирост. А по вот этими, что в костре образовывается, четко видно, вот это колено образовалось в 1 год. Но можно диссертацию по древесиновению защищать смело. Иван, Все пиздец, да, Дима? Ну все, брат. я тебе расколдую. Расколдую. Колдун ты, блин, заколдовал меня. Ну, не я, а это предки. Прежде всего, предки пользовались этим свойством. Голоса-то нету. Да завтра будет. Вот медведя увидишь, у тебя сразу голос появится. Вот добрый человек. Сказать тебе мое расколдование. Вот когда ты я уже его проговорил. Когда ты медведя увидишь, он тебя сразу расколдует. Медведь Ивана сразу расколдует. И у Ивана появится голос. Вот смотрите, там луна. Вообще покрытая деревьями. Видите, как она. Ладно, сейчас повернемся вот так. Повернемся. Это у нас уже, видите, то было на этом факторе, теперь на этом. А солнышко зайдет вот на этом. Утром посмотрите, если, которое видео снимал. Вот в этом промежутке проснется солнышко. Ну, сейчас пойдем к костру. Маленько посидим около костра. Ну, грамотная надея, все начало тут понятое. То есть это пихатель, можно ногой подвинуть эту туда, и она будет гореть. Вот эта сухая, это сырая очень, вот эта береза. А верхняя тоже сухая. Ну вот, основательная к классическому костра. И зимой, и летом, и солнцем эти истины надо понимать. Ну и возьмемся от Луны. О, Луна просвечивает маленько. И кто у нас там еще? Я не скажу с ума. Мне просто нравится она. Я не скажу с ума. Мне нравится тайга. Но без подсветки все смотрится вот так, видите. Именно вот костер, все, дым, все грамотно. Внешнее. Да, вверх смотрится вот сумрачно. Ну, сейчас до часов сейчас дойдем. Часов у нас сейчас давайте походим по этой красоте в ночи. Эй, бабайка, ты здесь? Ты здесь, кто меня съест?
Эй, бабайка, ты здесь? С большими катками. Зачем тебе кофты? Бабушка, зачем? О, и время. А как нам посмотреть время? Придется включить подсветку. Включаем подсветку. Ой, и вот подсветка смотрится все так. Вот, а УАЗик стоит вон там. УАЗ стоит. То есть мы встали, не надо доставать ни телефон, ничего, включать их, подзаряживать. О, ивановские ноги. Там. О, посмотрел часы, и все грамотно. Ладно, спокойной ночи. Спать будем. Иван уже спит, короче. Мы закрыли дверью, чтоб комары утром залетели и нас разбудили. На завтра ноги. Похуй. Ой, я стихну. Ой, я стихну. Ой, извините. Прежде когда мы спим, то он спит. Вот. Ничего создается. Создается, то есть не накапливается влага на окнах. То есть и техника наша не страдает. Вот. И мы как бы ощущаем себя явлениями природы. То есть чувствуем запахи, какие-то подходы. Другой скажет, а зачем ты открыл дверь? Вдруг медведь сразу придет и съест. Ну, извините, это фобия. Необоснованные. Лоси больше всего травмируют по статистике, а не медведи. Мишка умный, грамотный. Те, которые по психике поехавшие по-разному, они в первую перлогу погибают. Это практически и невозможно. Ладно, ребята, спокойной ночи. Хочу сказать, апчи, но не получилось. Таежное радио. Я когда маленький был, он так это, утро, ребята. Начинается новый день, и машины туда-сюда. Если людям вставать не лень, остальное все ерунда. Я не люблю, когда мне лгут, и от правды я тоже устал. Говорят, где найти приют. Говорят, что плохо искал. И я не знаю, какой процент сумасшедший на данный час. Но если верить глазам и ушам, больше в несколько раз.